Сегодня, 26 февраля, около часу дня, на улице Крепостной в Анапе сухое дерево рухнуло сразу на две машины. Автомобили были припаркованы напротив сельхозтехникума. Основной удар пришелся на белую «Шкоду». У иномарки разбитое лобовое стекло и повреждена крыша. Ее соседка пострадала существенно меньше. Кроме того, упавший сухостой оборвал линию электропередач. По словам электриков, работающих на месте ЧП, подача электричества будет восстановлена в течение 2 часов. Со своей стороны сотрудники Зеленстроя говорят, что за сегодня это уже не первый вызов. К счастью, пока обходится без жертв. Однако по прогнозам синоптиков, в ближайшие сутки ветер усилится.